Гитара. Начинается плач гитары, разбивается чаша утра. Начинается плач гитары, о, не жди от нее молчанья. Неустанно гитара плачет, как вода по каналам плачет. Не моли ее о молчании. Так плачет закат о рассвете, так плачет стрела без целей, так песок раскаленный плачет о прохладной красе камелий. Так прощается с жизнью птица под угрозой змеиного жала. О, гитара, бедная жертва пяти проворных кинжалов. Селение. На темени горном, на темени голом часовня, в жемчужные воды столетний никнут маслины. Расходятся люди в плащах, а на башне вращается флюгер. Вращается денно, вращается ночно, вращается вечно. О, где-то затерянное селение в моей Андалусии слезной. Ирени Гарсия, «Служанки». У реки пляшут вместе топольки, а один, хоть на нем лишь три листочка, пляшет, пляшет впереди. Эй, Ирена, выходи, скоро выпадут дожди, так скорей попляши в саду зеленом. Попляши в саду зеленом, подыграю струнным звоном. Ах, как несется речка, ах ты, мое сердечко. У реки пляшут вместе топольки, а один, хоть на нем лишь три листочка, пляшет, пляшет впереди. Пейзаж. Масличная равнина распахивает веер, запахивает веер. Над порослью масличной склонилось небо низко, и льются темным ливнем холодные светила. На берегу канала дрожат тростник и сумрак, а третий — серый ветер. Полным-полны маслины тоскливых птичьих криков. О, бедных пленниц стая, играет тьма ночная их длинными хвостами. Заря.
колоколам Кордовы зорька рада. Колокола звонкие, бей, гранада! Колокола слушают из тумана андалузские девушки утром рано. Все девчонки Испании с тонкой ножкой, что на звездочки ранние глядят в окошко, и под шалями зыбкими в час прогулки освещают улыбками переулки. Ах, колоколам Кордовы зорька рада! Ах, колокола звонкие, бей, гранада! Балладилья о трех реках. Ты бежишь, Гвадалквивир, в апельсинах и оливах. Две реки твои, Гранада, от снегов бегут к пшенице. Ах, любовь ушла, не возвратилась. У тебя, Гвадалквивир, в бороде цветут гранаты, две реки твои, Гранада, скорбь одна и кровь другая. Ах, любовь, ее нет с нами. Для тебя, о, парус белый, путь широкой у Севильи, но для волн твоих, Гранада, песни весла, песни крылья. Ах, любовь ушла, не возвратилась. Башня в роще апельсинной, образ твой, Гвадалквивир, как две башенки над прудом дремлют дара и хинил. Ах, любовь, ее нет с нами. Кто сказал бы мне, что волны к морю катят пламя песен? Ах, любовь ушла, не возвратилась. Андалусия шлет морю апельсины и оливки. Ах, любовь, ее нет с нами. Дождь. Есть в дожде откровенье. Потаенная нежность и старинная сладость примиренной дремоты. Пробуждается с ним безыскусная песня, и трепещет душа усыпленной природы. Это землю лобзают поцелуем лазурным, первобытное снова оживает поверье. Сочетаются небо и земля, как впервые, и великая кротость разлита в предвечерье. Дождь, заря для плодов, он приносит цветы нам, овивает священным дуновением море, вызывает внезапно бытие на погостах. А в душе сожаление о немыслимых зорях, роковое томление по загубленной жизни, неотступную думу, все напрасно, все поздно. Или призрак тревожный невозможного утра, и страдание плоти, где таится угроза,
в этом сером звучании пробуждается нежность. Небо нашего сердца просияет глубоко, но надежды невольно обращаются в скорби, созерцая погибель этих капель на стеклах. Эти капли, глаза бесконечности, смотрят в бесконечность родную, в материнское око. И за каплею капля на стекле замутненном трепеща остается, как алмазная рана. Но поэты воды эти капли провидят, то, что толпы потоков не узнают в туманах. О, мой дождь молчаливый, без ветров, без ненастья, дождь спокойный и кроткий, колокольчик убогой, дождь хороший и мирный, только ты настоящий, ты с любовью и скорбью окропляешь дороги. О, мой дождь францисканский, ты хранишь в своих каплях души светлых ручьев, незаметные росы, нисходя на равнины, ты медлительным звоном открываешь в груди сокровенные розы. Тишине ты лепечешь первобытную песню, и листве повторяешь золотое предание, а пустынное сердце постигает их горько. В безысходной и черной пентаграмме страдания. В сердце те же печали, что в дожде просветленном, примиренный скорбь о несбыточном часе. Для меня в небесах возникает созвездие, но мешает мне сердце созерцать это счастье. О, мой дождь молчаливый, ты любимец растений, ты на клавишах звучных утешение в боли, и душе человека ты даришь тот же отзвук, ту же мглу, что душе усыпленного поля. Встреча. Теперь ни к чему, ни тебе, ни мне встречаться наедине. Ты сама понимаешь вполне. Я так любил ее, Господи Боже! Ступай же тихонько по этой дорожке, как на распятиях следы от гвоздей у меня на запястьях. Ты видишь кровавую тень впереди. Никогда не оглядывайся, иди и молись в глубине Каэтану святому и скажи ему в тишине, что теперь ни к чему. Ни тебе, ни мне встречаться наедине. Деревцо. Thank you.
деревце деревцо к засухе зацвело. Девушка к роще масличной шла вечереющим полем, и обнимал ее ветер, ветреный друг колоколен. На андалузских лошадках ехало четверо конных, пыль оседала на куртках, на голубых и зеленых. Едем, красавица, в Кордову! Девушка им ни слова. Три молодых матадора с горного шли перевала. Шелк отливал апельсином, сталь серебром отливала. Едем, красотка, в Севилью! Девушка им ни слова. Когда опустился вечер, лиловую мглой омытый, юноша вынес из сада розы и лунные мирты. Радость! Идем в Гранаду! И снова в ответ ни слова. Осталась девушка в поле срывать оливки в тумане, и ветер серые руки сомкнул на девичьем стане. Деревце-деревцо к засухе зацвело. Танец. Танцует в Севилье Кармен у стен голубых отмела, и жаркие зрачки у Кармен, а волосы Кармен белые. Невесты, закройте ставни. Змея в волосах желтеет, и словно издали дальней, танцуя, встает былое и бредит любовью дальней. Невесты, закройте ставни. Пустынны дворы Севильи, и в их глубине вечерней сердцам андалузским снятся следы позабытых терни. Невесты, закройте ставни. Поступь Сигирии. Бьет со смуглой плечи бабочек черная стая, белые змеи тумана след заметают, и небо земное над млечной землею. Идет она пленницей ритма, который настичь невозможно, с тоскою в серебряном сердце, с кинжалом в серебряных ножнах. Куда ты несешь, Сигирия, агонию певчего тела? Какой ты луне завещала печаль олеандров имела? И небо земное над млечной землей. Дерево песен. Все дрожит еще голос, одинокая ветка от минувшего горя и вчерашнего ветра.
Ночью девушка в поле тосковала и пела, и ловила ту ветку, но поймать не успела. Ах, луна на ущербе, а поймать не успела. Сотни серых соцветий оплели ее тело, и сама она стала, как певучая ветка, дрожью давнего горя и вчерашнего ветра. Баллада морской воды. Смеется море вдалеке, здесь зубы пены, губы неба дрожат на утреннем песке. Что дело продаешь в смущении? Как грудь открытая тверда. Сеньор, вот все мое имение, морская свежая вода. Какого юноша ты роду, как черен лес твоих кудрей. Сеньор мой, продаю я воду, в ней свежесть горькая морей. Ты плачешь, мать, что это значит? Родили слезы где, когда? Сеньор, со мною вместе плачет морская горькая вода. О, сердце, сердце, год от году ты все становишься старее. Сеньор, я впитывала воду, да, воду горькую морей. Перекресток. Восточный ветер, фонарь и дождь, и прямо в сердце нож, улица, дрожь натянутого провода, дрожь огромного овода. Со всех сторон, куда ни пойдешь, прямо в сердце нож. Когда умру, схороните меня с гитарой в речном песке. Когда умру, в апельсиновой роще старой, в любом цветке. Когда умру, буду флюгером я на крыше, на ветру. Тише, когда умру. Прощанье. Если умру я, оставьте балкон открытым. Мальчик ест апельсин, я это вижу с балкона. Жнец срезает колосья, я это слышу с балкона. Если умру я, оставьте балкон открытым. Прелюдия.
и тополя уходят, но след их озерный светел, и тополя уходят, но нам оставляют ветер, и ветер умолкнет ночью, обряженный черным крепом. Но ветер оставит эхо, плывущее вниз по рекам, а мир светляков нахлынет, и прошлое в нем потонет. И крохотное сердечко раскроется на ладони.